Приветствую всех, кто встречает Новый день с нами в эфире. Вести Утро Кабардина Балкария в студии Мадина Урусова. Эстафета мужества прокатилась по республике. В Кабардино-Балкарии прошел цикл военно-патриотических акций. В течение недели сотрудники полиции совместно с ветеранами Великой Отечественной проводили лекции в школах города. А накануне в роли визитеров выступили сами ученики. Старшеклассники первой и второй гимназии Нальчика посетили базу полка патрульно-постовой службы. Здесь для ребят развернули выставку обмундирования и стрелкового оружия. Среди экспонатов образцы нынешнего вооружения силовиков и уже отслужившие свой срок автоматы, гранаты, каски Второй мировой. Также для детей провели урок мужества, после чего состоялось возложение цветов к памятнику сотрудникам погибшим при исполнении служебного долга. Чашечка кофе и интересный собеседник. Каждую среду в нашей программе рубрика «Кофе Брейк». На этот раз моя коллега Лейла Махова отправилась на встречу с руководителем общественной организации «Точка опоры» Азаматом Азубековым. Расскажите, пожалуйста, Азамат, чем занимается ваша организация? Доброе утро. Наша общественная организация точка которая занимается в основном здоровым образом жизни, да, и сделать так, чтобы пытаемся сделать так, чтобы наше будущее поколение, и нынешнее, молодежное, чтобы оно было более здоровым. Если, например, конкретно, вот какая работа проводится? Направление у нас именно, чтобы ребята не курили, не употребляли алкоголь, не употребляли наркотики, и не заражались разными болезнями. А свои какие-то идеи творческие, что-то, может быть, у вас есть в задумке? Конкретно в планах, допустим, открытие центра психологической помощи. Да, они где-то помаленькие, точечно на кого-то конкретно бывают, идут люди. Но так, чтобы люди понимали, что это центр профессиональный, туда приходили со всякими своими проблемами, начинают молодежи каких-то проблем, когда дети замыкаются, заканчивая каким-то сложным проблем. А, говорят, что творческие люди mm. очень тяжелы на подъем. А, насчет меня, честно говоря, если я понимаю, что, что я должен сделать, если какая-то идея у меня возникла, я беспромедлительно сразу пытаюсь это реализовать. И, и, Слава Богу, до сих пор это по по получалось. То есть э, встать рано утром для Вас <свес> не проблема? Абсолютно не проблема. Честно говоря, это, наверное, нас закалили уже с детства родители, что там дальше 8 часов, там, то есть это уже 8 часов, это уже мы должны работать. <свес> <свес> Скажите, балуете ли Вы свою супругу с утра чашечкой кофе? Бывает ли такого у Вас? Или романтика? Этого... <свес> <свес> Нет, на самом <свес> деле, <свес> <свес> как-то хотя, хотя как-то мы и познакомились недавно, и женились, ну так вот создали семью недавно, но у нас достаточно взаимопонимания такое, не знаю, но скорее всего она меня балует, да, чем то таким вот таким горячим, интересным. Вот только она балует вас, да? Ну да, но скорее всего будем будем перенимать опыт. Ее, и может когда-нибудь к этому придем, кто именно будет баловать. Я надеюсь, что это у вас все-таки получится. <связывая> а, спасибо за приятную беседу. Было очень приятно с вами пообщаться, встретиться. Надеюсь, не в последний раз. Спасибо вам. Только приезжайте в любое время. В селе Новая Хамидия прошел традиционный спортивный турнир памяти сотрудника Собра Мурата Бжедугова, погибшего три года назад при исполнении служебного долга. Тогда, в марте 2011 года в ходе спецоперации старший лейтенант заслонил собой от пуль командира. Мурадин всегда шел первым, прикрывая собой тех, кто следовал за ним, вспоминают коллеги. Mm -hmm. Соревнования прошли по футболу и волейболу. Mm -hmm. Участники из Терского mm -hmm. и Майского районов, а также из Нальчика. Борьба за призовые места была бескомпромиссной. В итоге главный приз завоевали односельчане Мурадина Бжедугова. И пока это все. Увидимся в следующем часе. Всех, кто встречает новый день с нами в эфире, вести утро кабардино балкария в студии Мадина Урусова. Эстафета мужества прокатилась по республике. В Кабардино-Балкарии прошел цикл военно-патриотических акций. В течение недели сотрудники полиции совместно с ветеранами Великой Отечественной проводили лекции в школах города. А накануне в роли визитеров выступили сами ученики. Старшеклассники первой и второй гимназии Нальчика посетили базу полка патрульно-постовой службы. Здесь для ребят развернули выставку обмундирования и стрелкового оружия. Среди экспонатов – образцы нынешнего вооружения силовиков и уже отслужившие свой срок автоматы, гранаты, каски Второй мировой. Также для детей провели урок мужества, после чего состоялось возложение цветов к памятнику сотрудникам погибшим при исполнении служебного долга. Чашечка кофе и интересный собеседник. Каждую среду в нашей программе рубрика «Кофе Брейк». На этот раз моя коллега Лейла Махова отправилась на встречу с руководителем общественной организации «Точка опоры» Азаматом Азубековым. Расскажите, пожалуйста, Азамат, чем занимается ваша организация? Доброе утро. Наша общественная организация точки занимается в основном здоровым образом жизни, да? и сделать так, чтобы пытаемся сделать так, чтобы наше будущее поколение, и нынешнее, молодежь, чтобы оно было более здоровым. А если, например, конкретно, вот какая работа? Проводит? Направление у нас именно, чтобы ребята не курили, не употребляли алкоголь, не употребляли наркотики и не заражались разными болезнями. А свои какие-то идеи творческие, что-то может быть у вас есть в задумке? Конкретно в планах, допустим, открытие центра психологической помощи. Да, они где-то по маленькие точечно на кого-то конкретно бывают идут люди. Но так, чтобы люди понимали, что это центр профессиональный, туда приходили со всеми своими проблемами, начинают молодежь, каких-то проблем, когда дети замыкаются, заканчивая какими-то сложными проблемами. Говорят, что творческие люди mm. очень тяжелы на подъем. А, насчет меня, честно говоря, если я понимаю, что, что я должен сделать, если какая-то идея у меня возникла, я без, беспромедлительно сразу пытаюсь это реализовать. И, и, слава Богу, до сих пор это, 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 это по, получалось. То есть э, встать рано утром для вас не проблема? Абсолютно не проблема. Честно говоря, это, наверное, нас закалили уже с детства родители, что там дальше 8 часов, там, то есть это уже 8 часов, это уже мы должны работать. Скажите, балуете ли вы свою супругу с утра чашечкой кофе? Бывает ли такого у вас? Или романтика? Нет, на самом деле, как-то хотя, хотя как-то мы и познакомились недавно, и женились, ну, так вот, создали семью недавно, но у нас достаточно взаимопонимание такое, не знаю, но, скорее всего, она меня балует, да, чем-то таким вот, таким горячим, интересным. Вот только она балует вас, да? Ну, да, но, скорее всего, будем, будем перенимать опыт, ее, и, может, когда-нибудь к этому придет, кто-нибудь будет баловать. Я надеюсь, что это у вас все-таки получится. Mm. А, спасибо за приятную беседу. Было очень приятно с вами пообщаться, встретиться. Надеюсь, не в последний раз. Спасибо вам. Только приезжайте в любое время. Люди невысокого роста живут дольше. Такой вывод сделали гавайские ученые, изучив данные нескольких тысяч американцев японского происхождения. Оказалось, что люди ростом 1,58 м и меньше жили дольше, чем их сверстники выше 163 см, пишет российская газета. Исследователи полагают, что низкорослые люди чаще оказываются носителями гена, который отвечает за долгожительство. Также низкий уровень инсулина в крови и меньшую подверженность новообразованиям. И на сегодня это все. Я с вами прощаюсь. Удачного дня.